Всем привет, вы на канале Польза.нет, меня зовут Саня, и стандартно перед тестированием устройства с IP68 мы его топим. Нужно ли это, я не знаю, но зато мы знаем, что Samsung иногда тонут, Z5 у меня тонул, и мы знаем, что иногда тонут iPhone. У меня тонула iPhone 14 Pro. Больше ничего не тонуло, даже Xiaomi 14, который у кого-то тонул. Ну что же, напоминаю, что все тесты я проводил, разумеется, до утопления. Почему? Потому что мне очень хочется выгрузить обзоры. Я уже один раз таким образом нагрелся, что у меня обзора не было, а смартфон утонул. Это касается iPhone. Я его в режиме ошпаренной кошки потом ремонтировал. А вот Samsung отремонтировать не получилось, но до момента того, как я его топил, у меня, он вырубился по съемке. Прямо как вчера при фотографии. Но я успел зато снять на Samsung Flip 5 обзор, Z Flip 5. Все, в принципе, пока живой. Будет ли он дальше живой, вы узнаете в ролике. Смотрим. Всем привет, вы на канале Польза.нет. Меня зовут Саня, и здесь только подробные обзоры и долгие стримы. Сегодня я расскажу вам о смартфоне под названием Vivo X100 Pro. Помните, 80-е были, 90-е, и вот сейчас они выкатили сотку. Притом, довольно странно, они выкатили сотку на Dimensity 9320. По поводу этого у меня море вопросов. Я вам дам свои ответы на эти вопросы, которые я сам за вас себе же и задам. Но давайте поступательно. Что здесь крутого? Здесь у нас крутой экран, 1100 люксов в номинале, просто на максимальной яркости, без всякой автояркости. Это очень круто. 450 пикселей плотность, это тоже очень круто. Помимо этого, он у нас здесь LTPO от 1 Гц до 120 Гц. Очень энергоэффективный смартфон, больше 10 часов в PC-марке. Просто великолепный телевик X4,3, волшебный основной модуль. Если говорить о каких-то других особенностях, инфракрасный порт, объемный звук, разумеется, здесь стерео, хотя и с определенным недостатком, но об этом мы тоже поговорим. Последний Type-C-шник, беспроводная зарядка, реверсивная зарядка. В общем, по идее, стопроцентно полноценный флагман в металлическом корпусе, все как мы любим, выглядит классно, расцветок море, но все ли так хорошо? Как всегда, вы узнаете в ролике. Смотрим. Распаковка. Поставляется Vivo X100 Pro в премиальной черной тактильно приятной коробке. На упаковке есть название модели, краткие характеристики и лого Zeiss. Пакинг шикарный. В комплекте мы имеем ключ для извлечения слота под 2 нано-сим-карты. Разумеется, карту памяти запихать нельзя. Краткое руководство, чехол довольно скромный, учитывая, что раньше они запихивали что-то более эпичное. Кабель с Type-C на Type-C и блок питания на 120 Вт с китайской вилкой. Притом он идентичен блоку питания на iQOO 12, прямо как будто один и тот же блок достаешь. Мне кажется, что это даже партия одна. И сам смартфон с наклеенной защитной пленкой. На iQOO 12, к слову, недавно обзор был на канале, позавчера, посмотрите. Весит смартфон без чехла 221 грамм, а габариты 164 на 75 на 9 миллиметров. Розыгрыши моря, читаем описание, какие сейчас актуальны. Постоянно это 5 Mi Band 8 серии, разыгрывается за лайк, подписку и комментарий к любому видео ежемесячно. Иногда разыгрываю раз в 2 месяца, но сразу 10. Подписывайтесь с колоколом, не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, там много всего полезного. Мой личный телеграм-канал и телеграм-канал взаимопомощи, там, где я с вами общаюсь. И в телеграм-канале взаимопомощи как раз вы сможете увидеть все исходники фото, видео, ну и некоторые примеры тестов, которые вы не увидели в этом ролике, либо глюки. Переходим к смартфону. Поставляется X100 Pro в черной, белой, оранжевой и голубой расцветке. Линейка X100 имеет практически одинаковый дизайн смартфонов. В тыльной части здесь находится довольно крупный круглый блок камер с интересно оформленным кольцом. Рамка выполнена из металла, а тыльная часть из стекла. Корпус марки, но в любом случае его лучше использовать в чехле. Собран смартфон отлично, никаких претензий в этом плане нет, в отличие от OnePlus 12. Можете в фотографии моей личной телеги посмотреть, какие там зазоры были. Но опять же, так пишется, что не у всех. Просто у всех блогеров, кто купил этот китайский OnePlus 12, у них в основном с недостатками сборка. Ко всему, смартфон имеет водонепроницаемость IP68, я его топил для вас в самом начале, умер или нет. По прошествии какого-то времени вы узнаете, разумеется, в конце ролика, либо у меня в телеге, если умрет потом. Лежит X100 Pro в руке удобно, грани закругленные, я такое дело не люблю, но одной рукой пользоваться смартфоном можно. Опять же, для этого ладонь у вас должна быть довольно крупной, смартфон большой. Далее на корпусе расположена кнопка питания, без особого люфта, качели регулировки громкости, здесь тоже практически нет люфта, разъем USB Type-C OTG версия 3.2 Gen 1 с поддержкой функции Display Alt Mode, но MSL подключение смартфон не поддерживает и, разумеется, учитывая, что это китайский смарт, Android Auto здесь тоже
нет. Хотя, опять же, если у вас китайский, может быть, грузовик какой-нибудь, вполне возможно, он его определит. В настройках даже есть типовые модели машин, которые он поддерживает. Далее есть микрофоны и динамики, звучание стерео, но не полноценное, так как разговорный динамик выступает в роли основного. Эта полуторка прям совсем не радует. В целом, это ниже уровнем, чем средняк от того же Vivo или Xiaomi или Realme, но более удачный. По звуку они отдохнули. Мини-джека нет, эко-порт в наличии. Вибромотор тактильно приятный, но опять же, хоть он и линейный, не сказал бы, что он супер мощный или супер крутой. Настроить силу вибрации возможность есть, но настройка не такая точечная, как в некоторых смартфонах, например, в OnePlus. Здесь они тоже сэкономили. Аудиокодеков достаточно, а Bluetooth чип установлен в версии 5.4. Смартфон оснащен AMOLED 8T LTPO дисплеем на 6,78 дюйма с разрешением 2800 на 1260 пикселей. Частота обновления экрана от 1 до 120 Гц и 30 бит. Очень крутой дисплей. Цветовая гамма 100% DCI-P3, плотность пикселей почти флагманская, 452 ppi, флагманская, я считаю, все-таки 500 ppi. Даже в Redmi-ках она есть. Пиковая яркость 3000 нит, по моим замерам экран выдает 1100 люксов. И здесь интересная история. Когда я начал стримить, у него была яркость 930 люксов. На лайв-канале есть запись стрима, где гонял я его в Твиче с одновременной игрой в PUBG. И я думал, что это его родная яркость 930 люксов, но нет, скорее всего он и сбросил 200 люксов практически сразу, а потом еще 300 люксов сверху во время игры. То есть технически этот смартфон 2 раза сбрасывает яркость в играх. Вот такой вот вам спойлер, вот такой МТК. Яркости вам будет достаточно для комфортного использования смартфона даже в солнечный день, и даже когда он сбросит яркость в играх, вам будет ее достаточно. 600 люксов вполне. Автоматическая регулировка яркости отрабатывает быстро и корректно. Тест на частоту дискретизации касания показал хороший результат. В играх сенсорный отклик неплохой, но он хуже значительно, чем на смартфоне iQOO 12. Экран не сразу откликается на 10 касаний, но достаточно быстро. Частота регулировки шима 2160 Гц, шим в пределах нормы, при том, что шим, получается, уменьшается с уменьшением яркости. Здесь, скорее всего, встроенный DC-димминг. Так, он довольно большой для вивовских смартов и вообще для смартфона выше 20%. Это уже такая некомфортная штука. Но при понижении яркости шим стабилизируется и становится довольно маленьким. Always On Display в наличии, разумеется, полноценные, рамки симметричные, вырез под фронтальную камеру не громадный, цветопередача приятная, углы обзора хорошие. Но от меня, повторяюсь, минус за экран водопад. Разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, внедренного под экран, распознавания лиц и стандартными способами разблокировки. Сканер отпечатков пальцев работает хорошо, но единственное, надо к нему привыкнуть. Завести несколько одинаковых отпечатков пальцев нельзя, за что плюс. Распознавание лица срабатывает быстро, даже под углом, завести можно до 2 лиц и до 5 отпечатков пальцев. Летим дальше, к самому неприятному. Процессор здесь установлен MediaTek Dimensity 9320, а как-то же надо было дешевле смартфон сделать, правда? С техпроцессом 4 нанометра с 8 ядрами, максимальная частота которого 3,25 ГГц, графический процессор Mali G720 Immortals MP12, железо стоит такое же, как в младшей модели, операционная система Origin OS 4 на базе Android 14 версии, русский язык на борту, перевод неплохой, но не полноценный. Шрифт можно поменять в настройках, но их и не так много, китайские приложения удаляются, оповещение об уведомлениях настраивается, но не на всем, да и в целом операционная система имеет большое количество всевозможных настроек, что удобно, но и всевозможных проблем. Не зря там 99 страниц уже на определенном форуме есть по поводу этого смартфона. Почему? Потому что все волшебно? Нет, потому что очень много мелких проблем, да, люди помогают их решить, но когда вы приобретаете китайский смарт с китайской прошивкой, это всегда супер ребус, а не простой ребус. И хорошо, что люди их покупают и могут вам помочь. Но зато вы знаете, чем вы будете заниматься, если вы приобретете подобного рода смарт. Читать будете больше, как минимум. Оперативная память LPDDR5X, притом доступна на выбор 16 или 12 гигабайт. Также есть версия 16 гигабайтами и типом OZU LPDDR5T, но только в конфигурации PZU на 1 терабайт. Это самая последняя оперативка, у меня ее, разумеется, нет. Я не стал в фуле покупать смарт, потому что я его потом не продам. Либо продам прям с очень большим дисконтом. Внутренняя память UFS 4.0 на выбор 256, 512 гигабайт и 1 терабайт. Имеется поддержка высокоскоростного Wi-Fi 7 серии, поддержка 5G сетей присутствует, которая не для всех актуальна, но хорошо, что они есть. Для 4G 7 бенд на борту, 20 в китайской версии отсутствует. И опять же, в форумах вы где-то у кого-то прочитаете, что никаких проблем нет, у других людей почитаете, что они есть, но напоминаю, что 20 бенд необходим при поездках между городов. Он не особо быстрый, но используется как раз за городом. Вот если вы катаетесь куда-то, то он вам нужен. Связь смартфон ловит отлично, звучание во время разговора хорошее, микрофоны, как и датчик приближения, меня не подводили. Есть запись звонков без уведомления собеседника о начале записи, на то это и китайский смарт, в глобалке такого не будет. NFC поддерживается, можно установить мир
и оплачивать покупки NFC-шкой. GPS-тест показывает точность в 1 метр, но помним, что квалкомовские с точностью 3 метра смартфоны получше позиционирования. Опять же, по моим тестам тоже. Емкость аккумулятора 5400 мАч. В PC-марке Smart выдал космические 10 часов 23 минуты, и прямым текстом они прямо очень сильно подтянули все это дело в плане автономности, потому что за час просмотра видео на YouTube уходит только 4% заряда, а с одновременным стримингом на Твиче у меня за час ушло 28%. Напоминаю, что в X100 у меня ушло 32% в Твиче. Но, когда я говорю в PUBG, допустим, FPS он не сбрасывал, вы должны помнить, что здесь залочено разрешение, и вы играете просто на нищенских настройках при 90 FPS. Можете посмотреть ролик на лайв-канале. Smart обрезает возможность играть на 90 FPS с нормальной графикой. Почему? Потому что он сразу уйдет в аут. Почему он уйдет в аут? Потому что даже при такой игре он умудрился сбросить яркость в 2 раза, то есть у него номинально почти в 2 раза 1100 люксов, а закончил я игру через час на 600 люксах. И плюс были подфризивания почему-то в Твиче, не всегда это было видно. Smart не для игр однозначно, потому что водопад для игр это прям очень неудобно. Ну, не считая, опять же, МТК. Заряжается он за 15 минут на 40% и за 35, где-то 37 минут спокойно зарядится на 100. Опять же, все еще будет очень сильно зависеть от их новых прошивок. Непонятно, что они там оптимизируют. И, разумеется, нужно включать быструю зарядку. Сколько он выбивает в Geekbench, 3D-марке и всем остальном вы видите сейчас на экране, но особо ваше внимание акцентировать на стабильности в 3D-марке. Все очень плохо. Если говорить про стресс-тест, он ужасен. Если говорить про стресс-тест процессора 100 потоков 30 минут, то же самое. Все говорит о том, что они не знают, что делать с этим процессором, они его сюда запихали. Если говорить про Snapdragon 8 Gen 3 от Qualcomm, то кое-кто его обуздал. С МТК 9320 по мне максимально неудачный процессор, о чем говорят в принципе все тесты. Посмотрим, что будет через полгода, но я не думаю, что что-то поменяется. Точно что-то выйдет на этом процессоре еще, я буду тестировать, как раз для вас и сравним. Но в целом результаты не радуют нигде. Может быть более-менее в Geekbench, но все, что показывает он в 3D-марке, в Antutu стандартно под 2 миллиона. Storage тест никаких волшебных цифр не показывает. Основной блок камер с тыльной части состоит из 3 сенсоров и тройной LED вспышки. Над камерами Vivo работали совместно с Zeiss стандартно, блок камер покрыт стеклом Zeiss T, основной сенсор Sony IMX 989 на 50 мегапикселей с апертурой 1.75, лазерная автофокусировка, оптической стабилизацией. Сверхширик Samsung S5 KG N1 на 50 мегапикселей с апертурой 2.0 и углом обзора в 119 градусов и телефотосенсор на 50 мегапикселей с апертурой 2.5. Имеется возможность переключения между сенсорами во время записи видео, также есть 4,3-кратный оптический зум, 100-кратный цифровой зум, оптическая и цифровая стабилизация, различные режимы, фильтры, шаблоны для фото и видеосъемки. Для основного модуля есть еще и киноэффект в 4К 30 FPS, на фронталку только 1080p, фронтальный сенсор на 32 мегапикселя, максимальное разрешение для съемки видео у него максимально среднячковое, если не сказать, что дешевое 1080p 60 FPS. В плане фотосъемки очень крутые фотки, в плане видеосъемки X100 Pro в принципе не промах. Ко всему производитель постарался, хорошо оптимизировал смартфон для использования сторонних аксессуаров, к примеру микрофонов. Сейчас вы увидите сравнение с iPhone, а также примеры видео и фронталки в различных условиях. Еще хочу отметить, что здесь какое-то особое напыление у блока камер, плюс еще и направленный микрофон у него, и это очень круто. Что же, 4К 60 FPS, iPhone 15 против Vivo X100 Pro плюс, X100 Pro плюса пока нет. И вот так в ТЦ вы сможете снимать различные вещи, объекты, магазины, людей. И единственное, да, на айфоне нельзя сделать вот так. Ага, здесь у нас, кстати, тоже нельзя сделать переключение на фронталку, потому что 4К 60 FPS фронталка у Vivo не работает. Ее просто нет. 4К 30 FPS, фронталку у Vivo тоже не переключить, но мы можем сделать ультраширик, можем сделать X2 и 4.3 на Vivo. И вот так X6, сейчас 4.3 выставлю. X4.3, промазал, вот 4.3 для яблока и 4.3 для Vivo. Вот так примерно можете снимать из 4.3. Почему-то фиксация экспозиции у меня случилась на яблоке. Ну ладно. В целом вот так. 4К 60 FPS, автоподстройка частоты кадров отключена.
что на Vivo, что на Яблоке. Почти ночь. Без 5 секунд. И переход на ультраширик. X2. Достойно. На Яблоке 4К 60 FPS, на Vivo 1080p 30 FPS. Роллинг шаттера нету. 4К 60 FPS, ночная съемка, максимально неприятное место. И вы и так об этом прекрасно знаете. Каждый раз я снимаю именно здесь, именно этого бедного коня. Ну, не бедного, но видите, как работа со светом происходит. Притом здесь вчистую выиграл, кстати, iPhone по поводу работы со светом. Если говорить про лампы, то же самое. Vivo хорош во многом и в фото, но по видео здесь, особенно ночью, можно поспорить прям конкретно. Притом в этом споре, по мне, побеждает Яблоко. Но не факт. У вас может быть другое мнение. Ультраширик. Здесь при переключении смотрите, как менялся цвет Vivo. А здесь ореол, видите, как у Яблока. Непонятно. Основа. Фронталка 1080p против 4К 60 FPS. Ночь. Вы сами видите who is who. Ну что же, 4К 60 FPS с двух рук. Стерео отключено по аудио. Везде отключена автоподстройка частоты кадров. Смеркалось, как вы видите, уже начали включать электричество. И фонари уже некоторые работают. Вот, допустим, X2 и 4.3. Давайте телевик включу. Опа, смотрите, как он с фокусом сыграл. А что с ним такое? Давайте я помогу ему вручную. Не помогает. Вот сейчас получилось. Долго подстраивался. Ну-ка еще раз. Все, 4.3. И на Яблоке 4.3. Разумеется, здесь никакого телевика на Яблоке нет. Вот такая будет огромнейшая разница в качестве, если вам нужен телевик. Дальше идем на ультраширике, допустим. Тоже в 4К 60 FPS. И без усиления голоса на Vivo. Теперь усиление голоса на Vivo. Телевик. Вот так сможете снимать. Хотя сейчас iPhone колбасит больше у меня. Вот сейчас уже одинаково. Фронталка у Vivo и у iPhone 15, как мне в комментариях под iQOO 12 один человек забавно написал: что ты там нам показываешь, нормальные люди говорят, фронталка вообще нормальная, всего хватает и камера топовая. Но здесь, наверное, самое важное, что вы сами оцениваете, это раз. И два, это смотря что оценивать. Если что-то, что улучшалось, оценивать, то, конечно, может быть, да. А если ничего не улучшалось и в исходнике, ну вот смотрите, что вам больше зайдет. И здесь, я бы сказал, прямо можно поспорить. 4К лучше или 1080p лучше, особенно когда смотришь на телевизоре. Разумеется, вы это все дело видите не в 4К, потому что это все в 1080p, но при любом раскладе качество должно быть на данный момент у Яблока лучше. Это видно прекрасно по границе моего лица. Вот. Ну как? Вообще одинаково, правда? Ну и 4К 60 FPS, усиление голоса на Vivo включено. И давайте договоримся. Я не навязываю вам свое мнение по поводу того, что лучше снимает. Вы просто сами смотрите и видите разницу. И я вам слово даю, что ничего не меняется мной в ролике или еще кем-то. Вот как YouTube рендерит, но повторяюсь, что в премьере все это дело выглядит так же, как и в обычных каких-то условиях. То есть если вы будете напрямую скидывать с телефона на какой-нибудь компьютер, а потом смотреть на нормальном мониторе, скорее всего, так и будет. Цвета передаются правильно. То же самое касается фронталки. Если вам достаточно 1080p, я только за. Потому что, опять же, вот смотрите, 4К 60 FPS, вроде бы Яблоко, вроде все круто.
и 1080p. По большому счету и то, и другое является не особо приятным. Почему? Потому что освещение не блещет. Вот и все. И то, и другое использовать для более-менее нормальных роликов нельзя в таких условиях. Смотрите, видео 4К 30 FPS без автоподстройки частоты на iPhone 15 и на Vivo X100 Pro. И по мне, ну, можно поспорить, кстати, у кого получше картинка. Но по мне, наверное, все-таки у Яблока хуже. Посмотрите, вообще на ультраширик ни о чем. На основу. В всяком случае, мне кажется, что Vivo лучше справляется. Яблоко лучше справляется с источниками света, можно посмотреть на дом. А Vivo лучше справляется с тем, чтобы вытягивать из темноты предметы. Намного лучше. В разы, я бы сказал. Ну-ка, давайте-ка 4К 60 FPS. Ну и теперь 4К 60 FPS. Та же история. Опа. А что это с Vivo? Ну-ка, ручная. Вот это... А это что за с камерой творится? Вы видите? Ха. Очень интересные дела. Такой же глюк у меня был подобный на iQOO 12, но в режиме фото. Прям в режиме видео такая беда. Ультраширики. Прямо странно. Ну и впервые я не вижу смысла с iPhone 15 сравнивать фотографии. Почему? Потому что iPhone 15 в 90% случаев проигрывает по всем модулям, опять же, по моему мнению. Сейчас вы видите примеры фотографий на Vivo X100 Pro, притом я старался, разумеется, оставить только те, которые были удачными. И здесь больше зависит, наверное, не от того, насколько хорошо фотографирует сам смартфон, а от ваших прямых рук и выбора правильного положения, ракурса. Все зависит от вас, как говорится. Потому что смарт, как вы видите здесь, отрабатывает везде просто великолепно, просто волшебно. И если по поводу видео можно еще поспорить, по поводу фото, даже с недостатком освещения, даже в режиме бега он отрабатывал у меня всегда хорошо. Да, не всегда у него хорошо с диодами получалось работать, либо каким-то освещением корявым, но если вы не будете фотографировать, вот сейчас фотография против солнца. Логично, что это моя ошибка, и нужно было просто умнее ловить тень. Если говорить про фотографии на телевик, они просто нереально крутые. Телевик здесь, размытие великолепно, цвета передает правильно. А по поводу фото вопросов практически нет, во-первых. Во-вторых, я в 1000 раз повторяю, что все зависит от сценария использования. Вам всегда необходимо качать исходники, и в этих исходниках у кого-либо ни было, вы увидите, сможет ли смарт давать то, что вам надо или нет. Потому что, что бы я ни говорил, я смотрю это на своем мониторе. Я оцениваю это относительно того, что мне надо. И четко понимаю, что, допустим, здесь был безумный недостаток освещения, рыбки двигались, это эквивалент 100 мм, то есть все было плохо для смартфона, еще и грязное стекло. И, в принципе, он отработал для данных условий вообще великолепно. У вас могут быть какие-то другие желания, другие причуды и другие потребности. И если у вас другие потребности, соответственно, у вас другие критерии. Поэтому вам всегда необходимо скачивать исходники, спрашивать у владельцев в тех или иных условиях, чтобы вам что-то фотографировали, и все. Аналогов, повторяюсь, очень много. И очень правильно многие у меня в комментариях замечают, что по большому счету ты покупаешь S23 Ultra в глобалке, которая уже стоит так же, как этот Vivo X100 Pro, и получаешь готовый полноценные смартфоны. Так что по фотографии смарту однозначно бесконечное да, но единственный момент, это такое же бесконечное да, как было когда-то да смартфону под названием Vivo X90 Pro и X80 Pro. Все так же было круто. Здесь ничего не поменялось. Продолжаю тему фудблогинга на канале. Вот так сможете снимать 46 мм и 100 мм. Вообще даже на 100 мм, кстати, X4.3 очень даже неплохо выглядит. Но вот сейчас мы переключаемся потихонечку. 4К 60 FPS, ультраширик, елка с диодами. Основа 4.3. На этих рыбах мой сын залип на час. X2, X1, ультраширик, 4.3.
Вау. Вот это съемка, да? Вот это Vivo. Вот это молодец. Это через стекло, считайте. Это я не помогаю ему. Через стекло 4.3. Вау, вау, вау. X1. Ультраширик. Вот там в темноте, я думаю, вы их не слышите, щебечут летучие мыши в безумном количестве. «4К 60 FPS», основной модуль, 4.3, телевичок. И вот так сможете снимать. И рыбок тоже. И основа, и ультраширик. Видео 4К 60 FPS, рыбки, X1, ультраширик, телевик. Не особо, кстати, отличается по, получается, свету, но отличия есть, видите, при уходе на основу. И телевик не сильно. Вот так их кормить можно. Они прям с ума сходят. 4К 60 FPS, немного козлят, телевик. 4К 60 FPS, плавно. И плавно увеличиваю. 4.3, 5, 10, X10. Помним, что Vivo X100 Pro Plus это прям образец того, как может снимать Android. 4.3, плавно, X2, 46 мм эквивалент, и X1. Вот она рыбка. Она нас увидела. 4.3 и телевик. Немного окна. 4К 60 FPS. Где-то кормит. Кто-то ест, кто-то не ест. Акула с муранами в трубы заползают. Еще странно. X2, X1. Как из Дюны, правда? И да, как говорится, теперь я понимаю, почему у меня процент женской аудитории смотрит ролики меньше всех. Сейчас 7 и стримы 4, потому что не все любят такие штуки. С другой стороны, идеально можно увидеть, как отрабатывает камера на подобных животных, которые должны сливаться. Это не животные, это рептилия. И ультраширик, основа и телевик. На 3.4 как и должен переключается. Точнее, на 4.3 переключается. Вы все поняли? Что-то он съел, что-то живое. И вот он, основа, ультраширик и телевик. В этот раз я этих типов кормить не буду, но они прям огромные, размера с меня. И 4К 60 FPS. Телевик. Ну, странное решение 4.3. Телевик. Поедание рыбки. Основа. Телевик. 60 FPS, съемка с одной руки и самолет. 4К, X2, X1 и ультраширик. Не хочет ультраширик включаться когда-то одной рукой. Грани, все мешают грани. Нужно двумя. И ультраширик включили мы. 4.3, X10, лютейший хаос. Одной левой, как говорится. Если не сравнивая, снимать на фронталку в 1080p 60 fps даже очень ничего. И повторяюсь, разумеется, что многим нравятся фронталки у подобных китайских брендов, потому что улучшалки ты отключаешь, не отключаешь, все равно они сглаживают, все равно выглядишь ты на них лучше, чем есть на самом деле. И, в принципе,
Чтобы выглядеть хуже, должна быть лучше детализация, а для этого должны быть другие алгоритмы, другой сенсор, и все это выйдет дороже, разумеется. И вообще, в целом, если бы они это могли, они бы уже давно сделали, правильно? Роллинг шаттера нет. Вечер, 4К 60 FPS. Подсолнух. Видите, как цвет меняется? Все бы ничего, но цвет меняется прям конкретно. И корректно я бы вам сказал, что ближе как раз не основа по цвету, а телевик и ультраширик. Вот такие вот дела. 4К 60 FPS, разумеется, пока байк ремонтируют, можно почитать мангу. Вот так. Минусы: нет 20-го бенда. Если рассматривать для игр, то у экрана не топовый сенсорный отклик, плюс еще и форма не располагает, еще и яркость сбрасывает. Звучание некачественное, вибромотор не топовый. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео, она здесь чистой воды флагманская, вы можете не беспокоиться. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок взаимопомощи и мой личный телеграм-канал по ссылкам в описании к видео. Огромное спасибо всем за просмотр. Резюмировать я бы хотел довольно просто. Смотрите, я бы мог идти по простому пути и рассказывать вам, что Smart великолепно фотографирует, у него видеосъемка на уровне и все остальное. Но каждый раз, когда я смотрю его ценник, мне хочется напоминать вам недостатки. То есть там бенда 20-го нет, какие-то проблемы с оповещением, которые точно есть. Разумеется, я могу в ролике показать вам, что у меня нет оповещений с одним мессенджером и сказать, все будет норм. Второй вариант, я могу вам сказать, погуглите форумы, прочитайте 100 страниц и поймите, что норм не будет точно. Если говорить про глюки, как мне многие написали, ну бывают глюки. Не бывают. Те глюки, которые были у меня с этим смартфоном, за один день 2 раза у меня вырубалась камера и 1 раз у меня зависала игра. В смартфоне за такие деньги последний год таких глюков в таких объемах у меня не было. По поводу стабильности в тротлинг-тестах и всем остальном. По идее, приходят новые прошивки. Вот перед тем, как я делал обзор, я заново все прогонял, потому что пришла новая прошивка. Стало ли все лучше? Нет. Стало все хуже. Что мы имеем в итоге? У нас просто бешеное количество от BBK смартфонов, и я напомню вам маленький неприятный момент. BBK в прошлом году благополучно, вообще, несмотря ни на что и вопреки всему, просто заблокировала часть своих OnePlus'ов на звонки вне Китая и часть своих Realme смартфонов в звонки вне Китая. Когда вы скажете, все проблемы были решены, погуглите по поводу OnePlus 11 китайской версии, где бегают те люди, у которых китайские версии смартов, и как сегодня они могут их разблокировать. Спойлер: никак. Но мы об этом тоже не будем. Просто я напомню, что вот эта вот штука, это тоже BBK. И в сухом остатке вы не имеете 20-го бенда, вы имеете нестабильный процессор, это факт. Помимо этого, вы имеете такой же модуль, как в прошлой модели, не особо он отличается. И чем он должен захватить ваше сердце, если у вас есть 80-я или 90-я модель, я не знаю, кроме нейминга и каких-нибудь ощущений. Притом ощущения это, как вы понимаете, что-то субъективное. Не субъективное — это тесты. Ест он много, относительно в обычном сценарии использования хорошо, но греется он в режиме реального времени, просто греется. Это факт. Факт в том, что здесь не флагманская вибра, не флагманский звук. Настолько ли лучше здесь операционка, чем у Xiaomi каких-нибудь? И даже если убирать всех Huawei и всех остальных коллег по цеху, неужели в бренде BBK у нас нет более приятных смартфонов? Я напомню, что на Oppo Find X6 Pro даже 4К завезли на фронталку. А стоимость вы можете сейчас сравнить. По поводу бадания, у кого лучше фото, напоминаю насчет телевика. Я плююсь от телевика на iPhone 15 Pro Max. Все подсъемы на него смартфонов. Потому что это неудобно. Телевик X4.3 это тоже неудобно. Удобный телевик это X3. Возможно, вы как фотограф, которому нужно заменить, вот у меня камера Sony FX3, скажете, что нет, Саня, ты ничего не понял. Вот этот телевик, и он правда классный, то, что мне надо. Задайтесь вопросом, а сколько вас таких? И скольким это надо? И скольким надо разбираться, как работают здесь оповещалки? И скольким надо Android Auto, которого здесь нет? Скольким нужен 20-й бенд? Вдруг они на дачу едут и потом вот так вот будут бить в смартфон, почему он у меня не работает? Скольким нужен нормальный GPS? Потому что при любом раскладе навигация лучше на квалкомовских процессах. Все, что я хочу, это чтобы вы правильно оценили свои желания и свои возможности. Когда ты планируешь такие деньги отдать за смартфон,
Может быть, стоит отдать чуть-чуть больше и купить глобалку или что-то подобное. Я почти на 100% уверен, но уже не на 100%, что никто его блокировать не будет. Я почти на 100% уверен, что любой, кто приобретет этот смартфон, и если у вас не было 90 и 80 линейки этих смартов, будет счастлив. Если у вас есть 90 линейка, вам нечего смотреть на 100. Если у вас есть 80 и вам нужна камера, вам тоже нечего смотреть на 100. Вам нет смысла обновляться. Если же у вас среднячки, то вариантов выбора вот за эти деньги из смартфонов просто вагон и огромная тележка. Стоит ли обращать внимание на смартфоны на медиатеке флагманские или нет, решать вам. Мое мнение нет. Моя миссия, чтобы вы узнали все недостатки. Рекламу можете посмотреть по всему YouTube, обзоров на них просто море. Попытаться каким-то образом проникнуться. Но, повторяюсь, можно сказать, ну, звук так себе. Или можно сказать, звук как у всех. Можно сказать, звук просто полуторка. А можно сказать, звук плохой. Звук реально плохой. И по мнению пользователей уже тоже. Если говорить про Vibro. Ну, Vibro хорошая, а можно сказать, Vibro не флагманская. Хотя цена флагманская. Можно сказать, процессор допилят. А можно сказать, а его не допилят, это МТК. Можно много по-разному говорить. Так вот, моя миссия, чтобы вы меня услышали и потом вернулись когда-нибудь на мой канал, чтобы посмотреть подводные камни. На лайв-канале будет обзор одним кадром потом на этот смартфон. На X100 уже был обзор одним кадром. Опять же, если вы сейчас как-то среагируете на этот ролик. У меня не было бы никаких вопросов к Vivo, если бы они вспомнили, что они выпускают топовые смарты, и у них должны быть топовые процессоры. И вряд ли найдется на рынке человек, который скажет, что Qualcomm хуже, чем МТК. То есть здесь они сделали дешевле. Вряд ли человек найдется, который скажет, что стерео полноценное хуже, чем полуторка. Вряд ли человек найдется, который скажет, что здесь самая топовая Vibro на рынке. И вот ты так перечисляешь, и потом, ну ладно, но здесь же такой же модуль, как в 90-м. Ну вот он такой же. Вот такой же классный смартфон, как 90-й, но не лучше. Девайсу от меня однозначно бесконечное да, потому что фанатов море, я и сам своими же бывшими роликами им каким-то образом помогаю этому BBK. По-моему, я обозреваю вообще все. iQOO 12, я даже Neo 9, Neo 9 Pro купил от iQOOшек. Все это один большой бренд, Realme, Oppo, Vivo. Спасибо им за то, что они их клепают, за то, что у нас есть возможность их обозревать, а у вас есть возможность видеть тесты. На лайв-канале есть прогон его в игре. Завтра будет прогон одним кадром, если у вас будет реакция. Девайс сюда, подписывайтесь на канал с колоколом. Добра и удачи вам, дорогие друзья.